прокурора на могилу Черновила приехал нынешний руководитель Руха Борис Тарасюк. Детали разговора с Виктором Пшонкой он не раскрыл, но считает, надежда есть. В результате нашей встречи э, есть такая, знаете, обережная надежда на то, что Можливо, в этом році справу буде расследование, справы будет завершено. Бывший милиционер Николай Степаненко, который написал три тома о гибели Вячеслава Черновиля, внимательно следит за расследованием и оптимизма руховских руководителей не разделяет. По перше, то, сейчас нашли какая по Кіровограду, які слідкували за Чорноволом, визнали шість чоловік, працівники міліції. Друге, це знайшли свідків, що тут репетиція проводилась, бачили, як Камаз тут крутився. Так? І Третє це експертиза, екзумація Павло і експертиза. Але радуватись особливо там нема чим, тому що. Я считаю, что эту заключенную экспертизу поплюжили. Чтобы дело шло быстрее, нужно допросить новых свидетелей, считает Тарас Черновил. Среди них генерал Пукач, который сегодня проходит по делу Гангадзе, бывшее руководство СБУ и милиции, а также президент Леонид Кучма. Наталья Жишко, Ирина Герасимова, Арест Пона, Денис Блажеевский, Пятый канал.